Первое, что хочу поблагодарить свою команду, пропустили на первой минуте мяч, дали, так сказать, фору сопернику, но не опустили руки, продолжали играть, сравняли результат, и мы сегодня хотели победить. Поэтому ребята старались, создавали моменты, но видите, не сложилось, не хватило в завершающей стадии определенного мастерства. также хочу поблагодарить тех болельщиков которые приехали преодолев такую дистанцию и за нас сегодня болели. что касается игры, ну я считаю играли две равные команды. Вот. Цена ошибки была это поражение. поэтому сегодня вот те ошибки, которые допустили команды игроки атаки не реализовали. Можно сказать. Ну, тех ошибок было слишком мало, поэтому вот такой ничейный результат. Хочу также отметить э, вот этот эпизод э, в конце игры. Мое мнение, очень здорово разобрался судья, поэтому не дал, э, ну, как мы говорим, оторвать голову команде. Вот поэтому ну, в этом эпизоде было бы, конечно, обидно, если бы он поставил на 11 метров. Пожалуйста, вопрос. А сейчас часто ваши футболисты дают такую фору, как сегодня на первой минуте в их ситуации? Ну, при мне это первый раз, хотя мы в Мариуполе тоже пропустили, по-моему, на 10 или на где-то вот 10-15 минут. Ну, стараемся не давать такие форы. А чьи Ну, всі вже давно знають, що наша команда планує і хоче туди. І все робить для цього наш президент. Будується, вже збудувалася академія футболу, молодіжна команда є. І ну, плануємо розвивати свою інфраструктуру. Тому задач цих завдань ніхто не знімав. Так що так, якщо коротко. Все. Спасибо, удачи вам и вам.